Ребята, привет! Посмотрите, кто у меня в кузове живет. Я ехал по пустыне и увидел крабика. Он бедный лежал под солнцем, и ему не хватало воды. Я его подобрал и положил к себе в кузов. И налил последнюю водичку, которая у меня была с собой. И вот сейчас я его привез к океану. Вот он, океан, куда я его привез. Чтобы здесь он жил спокойно. Тан-таран-тан-таран-таран. А я тут строю дорожку, строю дорожку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Привет, синий трактор. Как дела? Кузовичок Лёва, у меня все хорошо. Как у тебя дела? Я привез крабика, которого нужно спасти. Ты мне поможешь? Конечно, помогу, Лёва. Поехали, отвезем его в море. Ура! Поехали! Ребята, поехали, его отвезем в море! Я буду ехать первый и прокладывать дорогу, а ты за мной. Хорошо, тракторенок, я за тобой. Лёва, отправляйся за мной. Ты едешь? Еду! Я застрял, тракторенок, я застрял! Синий трактор, помоги мне! Я же тебе говорил, не уезжай вперед, я прокладываю дорогу, мы едем вместе, ты должен держаться меня. Цепляйся за меня, грузовичок Лёва. Хорошо. Спасибо, ты меня вытащил. Крабик, с тобой все хорошо? Я буду сдавать задом и выгружать его туда. Подъеду поближе к морю. Максимально близко. Все, я поднимаю кузов. Смотрите, мы выпускаем крабика. Все, плыви, крабик. Все, крабик уплыл. Ему там хорошо. И так мы с вами спасли крабика, ребята.